Богатин Данил, аплодисменты! Юный мотоциклист Каскадер, вот он у нас здесь! Поддержим, аплодисментами! Этого юного Каскадера, посмотрите, в 10 лет, как он владеет этим японским мотоциклом. Автолика свободна, и ваши аплодисменты! Приходите к нам в спортивные техники, заниматься мотокроссом, картингом, мы ждем вас, и вы будете такие же специалисты. Каждый из вас это может сделать. Так как Данил Богатин, наш спортсмен Каскадер! Аплодисменты! Данил Богатин, еще вам аплодисменты! Который покажет сейчас на мотоцикле. Чемпион Омска области, чемпион города Омска. Чемпион Москва, представляющий команду «Трюки». Андрей Никифоров! Ваши аплодисменты! Андрей владеет автомобилем. Занимается также с 10 лет. Сегодня ему 30 лет. 20 лет он на мотоцикле. Не слажен с него, ни в школу не ходил никуда. Абсолютно все, любые направления, не поем, мы танцуем, и гоняем, и делаем красивым город, все, что хотите. Сегодня здесь мы еще раз наказываем. Омске лучший город! Теперь не уходите, слышу! Спасибо! Андрей Никифоров! Снова! Поднимает мотоцикл на заднее место на отбойнике! Профессионал! Внимание! Не посмотрите! Не видел! Как нельзя смотреть? Если можно, один сотрудник УВД сюда встаньте, пожалуйста, до колонок. Сюда перейдите, пожалуйста, на эту сторону. А вот Александр Терехов, посмотрите, тренируется, поддержим его! Опять что-то не получилось, а? Опять что-то не получилось. Я попрошу, девушка, отойдите, пожалуйста, отойдите туда, вот до калиточки, зайдите, молодой человек, тоже зайдите, пожалуйста, в калитку. Вот здесь операторы, да, вот здесь находимся, если у них что прыжок. Внимание на автомобиль! Смотрим на автомобиль Александр Терехов! Ваши аплодисменты!
я думаю, дальше Москвы такие номера не показывали. Сейчас здесь будет исполнен трюк, который делают наши каскадеры с фильма, когда они снимают крушение автомобиля. Это будет сейчас все на ваших глазах. Повторяю еще раз. Все, что сейчас будет происходить, это имеет достаточно сложную составляющую, но это все сделано по нашим каналам физики. Все, что будет делать автомобиль, он будет абсолютно управляем, и каскадеры знают, что он будет делать. Итак, я хотел бы у нас, чтобы набрать нам каскадеров, молодые люди, пойдете на двух колесах прокатитесь, да, молодые люди, взрослые, нет, только взрослые, кто у нас, дети уже у нас прокатились, дети, что, пойдете, лайки проехать, что, молодые люди, делается трюк в фильме, когда вы видели, когда автомобиль взлетает в воздух или перепрыгивает через следующий автомобиль, переворачивается и летит. Как четко всегда отработан этот трюк, потому что всегда в любом летящем, горящем, переворачивающем автомобиле находится человек. Это человек-каскадер, который знает, как будет крутиться автомобиль, как он будет падать и что делает автомобиль в воздухе. Это сейчас трюк голливудского сериала, фильма будет показан вам здесь на стадионе.